Больше снимать некуда. Не, ну можно было бы теми электродами, что этот... Все, не будет оно. Оно же будет разные металлы, по-разному они будут этот самый. Что? Тут уже тоже снимать негде. Тут уже есть места, что уже все. Сейчас откроется отверстие, все, например. То есть, ну, делать только на... Вдруг повезет. Просто бомба!